Ой, зашли в лес. Здесь такая красивая небольшая речка, речушка. И здесь у нас такие вот грибочки, посмотрите. Ой, такая красота. А? Классно. Здесь какая-то тропинка туда дальше идет. Блин, так вот прям как в сказочный лес какой-то зашел. Из какого-то мультфильма или фильма. Прям красиво. Ха. Главное, медведя не встретить.